Здравствуйте, друзья! И вновь новый урок литовского языка. Новый стиль открываем для себя, который называется «Познай литовский язык из песен» или «По песням». Представляем вам исполнительницу Тая. Ее песня «Ритас». «Ритас» — это утро. Да? «Ритас» — утро. Следовательно, она должна петь про утро. И сейчас давайте попробуем перевести. Но перед этим, если вы не знаете, допустим, что к чему, просто в поисковике Ютуба набираете «Тая Ритас» и прекрасно, прекраснейшим, наипрекраснейшим образом вы получите эту песню. По понятным причинам, по правилам Ютуба. Это грубейшее нарушение правил будет, если я вам ее сейчас запущу. Просто нажму на плеер, на плей, потому мы переведем текст, а песню договоримся, вы послушаете сами дома. Или в школе, или по мобиле. Не суть важно, как и где, но давайте приступим, друзья. Тая, Ритас. Буво Ритас Ангстус. Мано местас буво токс рамус. Буво ритас ангстус, мано местас буво токс рамус. Было утро раннее, мой город был таким спокойным. Буво было утро раннее, мой город был таким спокойным. Тик ты ту жиной, ка аш яучу. Тик ты ту жиной. Ка аж ючу. Только ты знал, что я чувствую. Только ты знал, что я чувствую. Кейп ишникста аушра. Кейп суя ирту мане палеки. Кейп ишникста аушра. Кейп суя ирту мане палеки. Как исчезает заря. Как исчезает заря. Так с нею и ты меня оставляешь. Имеется в виду, оставляешь одной, наверное, да? Оставляешь одну. Арсунку тай супрасть, кейп маня тужиде. А тяжело это понять, как меня ты жиди режешь, что ли? Жиди сужисти, пожисти, поидимаса. Как мне ты причиняешь боль, скажем так. Жиди, жиди, жиди. Оскорбил, жиди. Жидимас, оскорбление. Жисти это словом докучать, доконать, что ли. Как-то так. Преданец. Аж долгёу никогда не тикесю саво ёутря ширди дангуй ишлесю. Я больше никогда не буду верить. Никогда не тикесю. Если было бы не по тикесю, это не поверю. А здесь не тикесю, то есть не тикесю. Это имеется в виду не что иное, как не верю. Я больше никогда не верю, скажем так, но больше никогда не будет верить. Саво яутря ширди и дангуй ишлесю. Хочется добавить и, но здесь и нет. Саво яутря ширди дангуй ишлесю. Свое чувствительное сердце небу вылью. То есть не в небо вылью, а небу вылью. Ишлесю и залью, что ли. Свое чувствительное сердце небу вылью. Аж ты пнорю, кад мане милету, маним тикету. Я так хочу, чтобы меня любили. Мною, или скажем так, маним, это мне верили. Аж ты пнорю, кад мане милету, маним тикету. Аж ты пнорю, я так хочу, чтобы меня
любили, мне верили. Buvo rytas ankstus, vėjas taršė pageltusius rudens lapus. Но это не совсем в тему, потому что сейчас весна на носу, а здесь словечко про осень. Ну, не суть важно, переведем и так. Buvo rytas ankstus, было утро раннее, vėjas taršė pageltusius rudens lapus. Taršė, сорить, ветер сорил пожелтевшие осенние листья, пожелтевшими руденс лапус осенними листьями. Вея старше по гелдусе с руденс лапус. Ветер сорил пожелтевшими осенними листьями. Тик-то и туня гердеи, и ей кашкуртулин, только ты не слышал и шел где-то далеко. Тулин. И шел где-то ух, ей кашкуртулин, и шел где-то вдаль, он удалялся, кашкуртулин, ей кашкуртулин. Это дословно перевести сложно, потому что, скажем так, ей кашкуртулин, и шел где-то вдаль, вот так я бы сказал. Тик ты и ту не гердей, ей кашкуртулин, только ты не слышал, и шел где-то вдаль. Rudeninis lietus, jis nuplaus pavargusius kelius. Осенний дождь, он омоет уставшие колени. Осенний дождь, он омоет уставшие колени. Келюс. Тик я упеду таву, не матисы долгего. Ашантью, только следов твоих не увижу больше я на них. Келес. Келенос, это имеется в виду, келенос, это та часть ноги, которая коленная чашечка. Ну, не суть важно. Словом, ясно. Тик я упеду таву, не матисю долгю ашантью, только следов. Пецакас это есть след, а педа это есть фут, имеется в виду ваша ступня. Тик йоу, только уже ступней твоих не увижу больше я на них. Вот такой кратенький переводик. Рекомендую прослушать песню. Я вставлю ссылки на текст, откуда я взял текст, и сам текст, и видео из Ютуба с песней. Я надеюсь, вам понравилось. Надеюсь, вам будет это полезно. Рекомендую прослушать несколько раз. Да куда там, несколько десятков раз, наверное, чтобы выучить текст, чтобы петь самому. Что ж, до скорого, ребята. Встретимся в новом уроке.